Привет! С вами снова канал Rival Fishing, Виталий. И сегодня мы снова выбрались на рыбалку. У меня это уже 4-й день подряд, когда я еду на рыбалку. Сегодня приехали опять на одно из озер Карельского перешейка. Сегодня приехал с Сашками двумя на рыбалку. Говорят, тоже, говорит, выходные выдались. Поехали, говорит, съездим, порыбачим. Погодка не очень хорошая. Ветер такой задувает. Обещали 7 метров в секунду. И плюсовую температуру. Но рисовала, что будет целый день дождь. Морось, она идет. Сейчас вот немножко прекратилась. Я уже выставился. Еще люди выставляются. На озере еще рыбачки присутствуют. Там вот они между островами выставились. Ну, а мы сейчас пойдем свой бур заберем у Сани, если он довыставлял свои жерлицы. И может быть попробуем посидим. Окушка подергать где-нибудь, поискать. Я вот там встал. Такие островки неплохие. Я, кстати, сейчас лунок там наделаю, а потом туда, если здесь не будет клевать. В таком вот месте я встал. Это вон Саня там довыставляется. И вот такой вот здесь островок. А там за этим островом река. Близко к реке я не пошел. Опасно как-никак. Текуха там. А вот у этого островочка выставился. А там увидим, в правильном месте я поставил жерлицы или нет. А тут он тоже выставляет жерлицы у островочков. Ну, в принципе, и правильно делает. Вообще вон отличное местечко. Вот здесь вот, Сань. Да, где-нибудь тут росты у этой. Такой островочек. Ну и что? Что тебе? Ну такие здесь уже местечки появляются. Видно, луночки сверлил кто-то, и проталины такие появились на озере. Здоровайся хоть. Привет, ребята и девчата. Ладно, еще одну вещь. Чуть не упал. Здоровайся хоть. Приветствую всех. Что ты здесь, Сань, выставился? Слушай, ну так поставил, не знаю, попробую. Потом... Там сработка была, живец сам ушел и утащил. А, то есть уже одна сработка выстрел одна был. холостая, он там была в углу. Ясно, ну значит местечко неплохое. Может, шугает, то может. Сама-то она как она с крючка сцепилась. Ну да, хватает. Я пока тут с Саней стояли, у него сработка первая. И мотает, смотрите как. Хорошо мотает-то. Ой-ой-ой, Сань, дергай ее. Есть? Есть что-то. Есть? О, вижу. Из-подо льда. Опа! Саня с почином. О, да. Ну, маленький. За край губежки вообще зацепился. Жерлиц уехал. Да, ветер сильный. С почином у тебя, Сань. Спасибо. Побольше почин. Да. Что, этого отпускать будешь или заберешь? Я думаю, что ему сначала надо его освободить как-то, блядь. Да освободить-то что его тут? Он за край губежки цепанулся. Куда ты? Все, жерлица Отплыла. пошла дальше разматываться, да. Вот такой вот ветер сегодня на озере. Ты куда? Куда-то в сторону. Смотри, как повела. Ладно, как щука. Так, эти пользоваться шляпой. Я пользовался, что дома, когда мелкий. О, О, сейчас мы ее чик, чик. Стой, жабица, стой. Давай, плыви за мамкой. Опа. а лучше за бабушкой или Или за за дедушкой? бабушку, лучше да.
Не знаю, как сегодня получится снимать у меня. Постоянно буду маркировки какие-то делать. Здесь вот смотрите. Такой вот посреди озера. Везде. Тростничок. Я здесь тоже поставлю жерлицы. Сейчас у меня, где я выставился, постоят. Немножко. Где-нибудь так до 11:30. Если сработок не будет, все. Сразу же буду делать рокировку. Ну вот я, где выставился. Здесь вот получается река. И она на 2 рукава идет. Вот здесь первый рукав. А вот тут вот, если видите, второй рукав. Возможно, какие-то перспективные места, может быть, и вот по этому берегу. Но туда суваться я не хочу. Я вот смотрю, даже у кого-то там флажок какой-то висит или валяется. Но даже идти туда не хочу. Страшно там. Лед 10 сантиметров, тоненький всего. Навсего. Такая, на мой взгляд, перспективная. Здесь локация, точечка. Но не знаю, как она себя проявит и покажет. Ветер задувает, ну, очень сильный. И целый день сегодня такой будет. Не знаю, сейчас ждем утренний выход. Саня одного шнурка уже взял, вы видели. Отпустил его. Не за такой щукой мы сюда приехали. Хочется, конечно же, нормальную щуку поймать. В прошлые разы мы рыбачили вообще вот на той стороне озера, грубо говоря. Возможно, сегодня бы и получше там было бы. Но мы не один день там рыбачили, и надо бы дать отдохнуть этому местечку. Да вообще, надо бы и самому отдохнуть. 4 рыбалки подряд. Ух. И нахаживаешь прилично. За вчерашний день по шагомеру посмотрел, находил 17 и 17 километров. До этого 15, когда с Лехой первый раз приезжали. На рыбалку поехали. Первый день рыбалки. Вообще 20 километров. Жуть. На льду опять вода. Вот теперь пошла. Что тебе для контента скинуть видео? Какое? Как Саня ловил, отпускал. Как Уже 2 взял и отпустил, блин. Да? Одна-то вообще эти вот У тебя так. есть там? Мы найдем. Там я не знаю, Что там... ты снимаешь? Вырежешь все равно. Ну и погодка. Вообще лютейшая. Начал делать рокировки. Только поставил сюда жерличку и сработка. Ну не знаю, что это, живец или щука. Будем сейчас смотреть. Ветер лютейший. Задувает так. Посмотрим. Фух, да. Вот это погодка. Ладно, здесь буду проверять сразу же, вымытки нету. Куда-то в сторону отвело вон. И все. Сейчас заново зарядим. Хвосты, сработки все в основном. Нету нормальных сработок. Ух, погодка. Мерзкая. Ветер хоть закрыть немного. Что, все, уснуло? Задорим. Проверять будешь? Нет? Пошла? Идем.
Ну а что он мелкий? Секи его, да и все. Вон он вообще. И сам отцепился. Что не надо сейчас? О, Отстрел. пара-па-па-па-пам. Понятно. Ох-ох-ох. Ну и погодка. Спрятался вот в тросту такую. Здесь вот встал. Чтобы хотя бы ветра поменьше было. Дожди налупят. Ветер. Фух, очень трудовая рыбалка. И так скажу, что очень мокрая рыбалка. Уже почти костюм промок весь. Уже сейчас поменял 3-е место. Во 2-е место то, что переставлялся. Ниточка тоже. У ребят там вот они выставились, получается, за островом. И ветер не особо есть, где они стоят. Потому что остров прикрывает. И получается у них уже 4, по-моему, они говорят, или 5 сработок было. Но везде мелкая щука в основном. Все отпущено обратно. У меня печальней все. 2 сработки было. И получается ни одной реализации. Но будем теперь на новом месте ждать поклевок. Фух. Давно у меня такой рыбалки не было. Особенно еще и в декабре. Это жесть. Ребята. У меня еще есть с собой удочка, мормышка. Будем пробовать. Может, окушка какого-нибудь поищем. По старым луночкам сейчас пройдусь. Посмотрю. Может, какой-нибудь окунь проклюнется. Сейчас к центру туда уйду. Вчера вот сверлил. Луночки свежие. Такие там островочки тоже неплохие. Может быть, там окунь стоит. Посмотрим. Жерлицы все молчат. Это уже примерно где-то у меня 10-я лунка. Но никакая рыбка вообще не отзывается. Погода лютейшая просто. Дождь такой идет и не прекращается. Я уже весь почти насквозь мокрый. Не знаю, как у меня еще камера держится. Весь насквозь почти мокрый. В 3-е местечко жерлицы переставил. У меня загорелся флажок. Сейчас пойдем проверять, смотреть, есть там что или нет. И вот дальний еще нужно проверить, посмотреть. Там, по-моему, отстрел тоже флажок лежит. Сейчас пойдем. Отстрелила живец, наверное, как всегда отстрелила. Фу, снимать вообще невозможно. Ветер лютый такой. Там кто-то есть, по-моему. Либо завела куда-то в траву. О, пошла мотать, ребят. Смотрите. Катушка пошла мотать. Щука там. О, видите, что происходит? Ветер такой задувает, что жерлица просто сама улетает. Так, ладно, наверное, попробую я. Вон, видите, все, жерлица пошла. Попробую я секануть, наверное, данную щуку. Есть щука. Не крупная. Вот тяну. Что это? Ты кто? Опа-па, да. Просто большой злыдень. Фу, достал. Сейчас будем освобождать его.
Блин, за жабру цепанулся. Сейчас зеленком живца освобожу. Блин, ребят, он за жабрину цепанулся. Живчик еще живой. Не знаю, выживет, нет. Смотрите, видите, за жабрину, но вроде не сильно. Отпущу его. Все равно. Жалко мне его. Вообще карандашик маленький. Живой он. Ёрзает. Еще бегает. Давай-ка иди, родной. Все, лунка пустая, ушел. Сработка сейчас была. Заснял. Небольшого шнурка взял. Отпустил его. И вот такие вот маленькие и клюют сегодня. Крупного вообще ничего нету. Такая погода, щука походу стоит. Позвонили ребята сейчас. Говорят: Виталь, что там, спишь что ли? Я говорю: да не сплю. Говорю: вот сработка. И в общем решили они, что нужно собираться. Потому что они, как и я, тоже наполовину мокрые уже все. У меня вот как спиной, как обычно, да, рыбаки все садятся спиной к ветру. Так вот, спина вся, она, грубо говоря, и начала промокать. Здесь-то как бы руки, все, сверху все сырое, а снутри-то сухое, все, телефон, все как бы тоже все сухо. А вот спина, да, и когда еще ветерком обдувает все это дело, ну, не очень приятно. А впереди еще Новый год, и болеть на Новый год совсем неохота. Поэтому сейчас потихонечку будем домой собираться. Выбирайте погоду, когда идти на рыбалку. Все-таки иногда прислушивайтесь к синоптикам. Мы так понадеялись, подумали, что снова синоптики не правы, но дождь лупит нормальный, и ветер тоже задувает. Я говорю, единственное, что вот помогает, троста. Здесь она меня прикрывает. Ребята там за островом стоят, их остров тоже прикрывает. Но когда дождь лупит, ай-яй-яй, не очень приятно. Мужики, смотрю, тоже вот стоят там еще 2 человечка. Они с утра вот тоже были с самого. И вот поглядываю на них, что ходят, они ходят, пока держатся, но думаю, что сейчас тоже они домой соберутся и поедут. Только заговорили о том, что домой собираться. У меня еще одна сработка. Мотает. И хорошо мотает. Лески осталось совсем чуть-чуть. Здесь двойничок у меня. И забирает, забирает. Все. Леска кончилась. Осталось чуть-чуть. Буквально метр. Лески. Сейчас придется сечь ее. Как ни крути. Потому что всю леску он вымотала. Куда-то ушла. Еще забрала. Все, не знаю. Удачно, неудачно будет, но надо сечь. Потому что все. Лески нет у меня больше. Есть щука. Есть, хорошая. Не знаю, получится вытащить, не получится. Вижу, и он ползет. Опа! Ну все, хоть съедобная одна, ребят. От нуля ушли. Ну вот такую щучку взял. На самом деле небольшая щучка. Она как бы так-то съедобная. Можно ее скушать. Но мы сделаем вот так вот. Давай, расти.
С Новым годом тебя! С наступающими праздниками! Спасибо за поклевочку. Живчика тоже все. Выпущу я сюда опять в озеро. Пускай он живет тут. Его не так много осталось. 4 живчика всего осталось. Такая вот маленькая плотвичка мирная. Давай, иди. Все-таки смена мест, перестановка жерлиц принесла мне результат. Увидел я сегодня пару щучек. Там-то, где выстрелил первый раз, вообще молчок был. Поэтому надо двигаться. Надо всегда искать ее. Если нету в этом месте, надо какое-то искать другое место и в этом другом месте пытаться снова ее найти и поймать. Сейчас собирать буду жерлицы все. Ребята тоже уже собираются. Ящик все уже собрал. Сейчас поедем. Сначала сниму вот здесь. 2 жерлички у меня стоят в тросте. И потом в другой тросте по открытой воде пойду собирать жерлицы. Если еще что-то сработает, обязательно подсниму. Если камера выдержит, все насквозь мокрое. Сушиться придется. Как-то так. Такая вот рыбалка получилась. Да, не всегда удачная. Ну, это рыбалка. За это мы и любим ее. Каждый раз какие-то новые приключения. Каждый раз что-то новое для себя открываешь. Каждый раз в какие-то новые жизненные, так сказать, рыболовные ситуации попадаешь. В общем, как всегда, все отлично. Все, пошел я собираться. Ну вот только собираться. И еще флажок сработал. А я их хотел сейчас снимать. Эти жерлицы. Идем туда. Ребят, мотает вообще люто. Люто мотает. Офигеть, как сейчас подходил. Так выматывало. Ух-ух-ух. Вот сейчас остановилась. А до этого просто сейчас как начала мотать. Слушайте, пошли сработки. Блин, давай ты. Ветер этот вонючий. Он забирает. Вон, смотрите, сейчас. Видите, натяжка в руке даже. И она забирает дальше туда. Отматывает. Куда-то. Вон. Идет. Лески мало осталось. Сейчас, наверное, буду сечь ее. Пошла забирать дальше. Идет она куда-то, все, идет, забирает. Все, у меня лески не осталось. Секу. Есть, ребят, есть. И неплохая щука. Есть. Главное, чтобы не сошла. У меня двойник тут. Хорошая. Сошла, что ли? Не, во. За край губы прямо она зацепилась. Сейчас как-то нужно ее мне не упустить. Хотя бы эту. Бля, хамуха. О, ребятки! Ну вот так вот. Смотрите, какая. О, смотрите, взяла прям за край. Еще бы чуть-чуть она рыпнулась. И, возможно, бы отцепилась. Есть. Мы с рыбкой. Вон, видите, прям за край она. Ну, эту я отпускать не буду. Эту я, конечно же, домой заберу. Смотрите, какая она хорошая, красивая. Фух, начало трясти меня. Прошу прощения, но... Слушайте, наверное, душечка есть в ней где-то. Может быть, кило с чем-то. Вот, заканчивается хвостик. Хорошая щука. А что взяла? Живчик. Плотвичка насажена. И вот грузик скользящий.
флюорокарбон поводочек. Где-то сантиметров, наверное, 20-25 здесь у меня стоит. И вот такой вот двойничочек. Называется он Ласточкин хвост. И засеклась, засела. Но много-много сходов на них. Надо еще мне учиться, как с ними работать, с этими крючками. Когда сечь, когда подсекать. Смотрите, какой ледочек здесь уже, друзья. Ледочек, видите, тает. Дождичком его быстро сбивает. Жерлицу не догнать даже. Куда ты? Флажок он в руке остался. Да стоять! Блин, как ее догнать-то? Эй! Да ё-моё! Такой вот ветер. Нету даже снега в лесу. Все растаяло. И приходится так вот санки тащить. Еще есть где-то чуть-чуть вот снежку. Понимаю, что порчу. Но в руках тащить тут метров 500-700. Ну как-то совсем неохота. Вот столько находил сегодня. Видно, надеюсь. Ну тут получается стандарт. Когда сюда едешь, так и ходишь. Если, конечно, жерлицы переставлять. Попрощайтесь. Он Саня сейчас со всеми попрощался. Саня! Пошел. Зачем ты ему щуку?